Амінь. Давайте присядьте на дві хвилини. Я зараз, Ми те, що обіцяли, почнемо сьогодні. Я написав в чат церковний, почитайте. Це окреме служіння. Ми його, будемо, ми його колись робили. Воно класно, класно працює. Воно має величезний ефект на вас особисто, на тих, хто поруч. Це служіння подяки Господу. Воно знижує стрес та тривожність. бачите. Покращує сон, кого сон порушений? Що ні в кого тільки в мене? Ви хорошо, вам повезло. Змічної відносини підвищує самооцінку, ви будете більш впевнені, коли ви будете в цьому працювати. Ще раз кажу, це е, запропонували вам в чат писати, такий голубочка там ставити. Подяка Богу, за то, за то, за то. Немає у Бога великих і малих яких справ. Коли Бог втручається в щось, то це вже слава його, так чи? Давайте я позову двух сестер, они откликнулись, может кто по ходу сориентуется, то можно будет подойти. Давайте, вы, кто? Ну, кто-то, кто, -то, кто -то из вас. Я микрофон не отдаю, модерирую. Так, Люба. Да. Кажи. Э, всем привет, благословение. Кажи, тебя зовут, может, или... э, Мирошниченко Любовь. Уже. Я хочу засвидетельствовать, что Бог сделал в этом году чудо. Первое, то, что Он мне дал работу, и работа, которая мне всегда была по сердцу, это быть в медицине. Ну, я работала подологом, а сейчас у меня пробавилось, я закончила подтверждение курса медсестры, и сейчас я буду еще если кто знает, такое вакуумные банки и все, что связано с ними. Кому потребна работа, подвышение зарплаты, просувание по лестнице, навчание, кому потребно? Поднимайте руку, не бойтесь. Это подвищает самооценку. Дивите, вышла сестра, рассказывайте, а вы мотайте на ус. И это действительно большое свидетельство, потому что я с детства мечтала быть хирургом. Но, знаете, Господь всегда говорит, Коринфянам, что он берет немощное, не мудрое, не Он кого хочет, поднимает, возвышает. И я думаю, что мое чудо, которое с самого детства, оно начало сейчас проявляться. Несмотря на в это тяжелое время войны, Бог именно в военное время открыл мне двери. А другая, то, что я вышла замуж. Кому треба замуж? Что вы стесняетесь? Ну, стесняйтесь дальше. Людина вот сказала Богу слава, бачите, вышла замуж. И я дякую, э, дякую Богу. Это действительно чудо, потому что 30 лет молиться и ждать. И вот я уже э, живу в семье. Ну, просто хочу сказать, это ну, просто Божий дар, Саша. Да, давайте протянем руки, благословим, еще раз скажем Богу, дякуем Господь за нашу сестру, за то, что ты отвечаешь и працюешь в ее жизни. Благословение. Я хочу еще сказать, это просто большое благословение, и я вам хочу сказать, что мой муж, он готовит классно кушать. Особенно плов. Так что я, э, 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 жены, благословляйте своих мужей, они драгоценные. Аминь. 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 Дякую. Давайте, сестричка. Вот так коротко вышли, сказали Богу за то, за то слава. я уже чувствую, как уже настроение повышается у богатюх, пока слухают. Так че не? Да, да. Приветствую вас, дорогая церковь. Меня зовут Давыдова Ирина. Я недавно выплыла с Полтавской области, вернулась домой. И у меня это просто Обед перед Богом ⁇ это свидетельство. Я пообещала, что когда он мне даст ответ, а он дал мне ответ, я обязательно буду свидетельствовать для других. Но в той церкви, где я была в Полтавской области, там не было принято свидетельствовать. Я думаю, ну неужели я не исполню это свое обещание? Вот в прошлом году, в июне, мне делали на глазах операцию катаракта. Ну, во-первых, когда врач мне назначил операцию, у меня совершенно не было денег. Я пенсионерка, одна там находилась. И вот так вот сестра позвонила, говорит, Ира, позвони там за землю, а мне от мамы досталось по земли. Дают, и я говорю, да ты что, война, какие деньги? С начала войны я даже не обращалась туда. Но тут вот пришла такая ситуация, я звоню, мне в течение месяца за два года заплатили аренду земли. Это... кому такая штука потребна, чтобы выплатили какие-то гроши? Висячка. О, ручки уже, уже веселее, слава Богу, поднимаются. Видите, вы сказали, а у них уже руки поднимаются. Это было великим благословением для меня. Вот до сих пор я благодарна людям, я им поблагодарила, сказала, что они мне помогли в моей операции. Первая операция на правом глазу прошла успешно вторую операцию делали через два месяца. И это, может, даже я виновата, я как бы решила по плоти, что первая прошла нормально, и вторая будет нормально. И я перед операцией даже не попросила Бога, не дала ему ситуацию, была там, переживала за оплату, за все. И так случилось, что медсестра меня забыла расширить зрачок, и операция пошла очень плохо. Короче, я слепла на один глаз. Для меня это, конечно, было ужасно, но я даже сказала, Господь, я не верю ты столько раз выходил мне на встречу, ты столько раз исцелял. Не приняли, да? Нет. Когда что-то не обязательно сразу принимать. Просто сказать, Господи, не. Я не приняла, я стала, я уехала домой, я стала звонить своему хирургу, она сказала, приезжай в Полтаву. В общем, и знаете, Бог так чудно все сотворил. Я лежала неделю, и там обычно в палате кто-то есть. Это лето было, жарко, как помните, то лето. А Бог мне вот так вот сделал, что с пятницы по понедельник я была одна в палате. То есть он мне создал условия, чтобы я буквально упала на колени, там, молилась ему, просила о нем. И даже тут церковь, где я не могла свидетельствовать, я позвонила пастору. и говорю, Игорь, помолитесь за меня, у меня такая ситуация. Он помолился, и я уже поняла, что Бог уже на моей стороне два месяца. Я молилась и просила. Вы знаете, Господь исцелил, я вижу сто процентов. Сто процентов после слепоты. Это было очень страшно. Когда я утром проснулась, я понимаю, я зову соседку и говорю, посмотри на мой глаз, и ничего не вижу. Она говорит, у тебя бельмо, как у моей старой собаки. Представьте, ну, по-человечески это, ну, в больнице, когда я лежала, были от сатаны свидетельства, когда люди с такими операциями уже по 4 года ездили. У них болел этот глаз, ничего не получалось. Но я сказала, мой Господь, от за меня. В ранах Его я исцелена. У меня вообще много свидетельств. Но это то, что я должна была просто сказать сегодня. Кого-то взбодрить, кого-то, значит, дать надежду, что Бог, Он все слышит. И он никогда... Да, давайте благословим сестру. Благословение Божие. На сестру. Дякуем, что ты втручаешься в такие справы. Тебе немае неважливых страх, Господь. Дякуем. Аминь. Спасибо. Благословение. Благословение всем, кто сейчас болеет. Обязательно верьте. Возлагайте руки по Слову Божьему. Я возлагала и говорила, Господь, меня будут сопровождать все знамения. Возложу руку и буду исцелена. Это да и аминь. Слово Божье, оно всегда подтверждается. Оно никогда ну, не остается без ответа. Амінь. Дякуємо Богу. Алілуя. Все, надихайтесь, пишіть і підходьте до мене хоч в кінці служіння, хоч в початку наступного служіння. і отак от, от вийти і сказати Богу славу.